Привет. Хотите научиться делать вот так? Или вот так? Или вот так? Смотрите. Первый план это вот. Нажимаете, чтобы дырок не было. Потом вот. Делайте купол. Чуть-чуть пальцы держать. Вот так делайте. Чуть-чуть вот так раздвигаете. Опять сжимаете. Все так же самое. Или просто так. Песенку сыграю. Ладно, до новых встреч.